Да, это походу. Что он там пристегнут? Там, там. А что, где жижу меняем, ВСД? ВСД. Замени бачок какое состояние, при чистой жижи. Ну да. Очень грязный бачок, очень грязной жижи. Механики, расскажите, что вы делаете? Углубленная мойка бачка системы АСД. Сильно грязный бачок был на стенках, как налет. Ни разу никогда не мылся. И чем мы моем? Ну, растворители и быстро очистить. Хорошая штука, отмывает хорошо. Все говнище отмыли, да? Ну да, почти сейчас. Чуть-чуть еще. Сейчас можно туда вниз. Ладно. А что дальше делать? Все, сейчас будем новую жижу заливать, прокачивать систему. Что, бачок как новый? Почти. Ну да. Просто там кому-то очень застарелый. Снизу прикрученный шланг. И чтобы его открутить, надо очень много разобрать. По уму, конечно, через снятие этого хомута, но это очень много разборки. Давай снаружи бачок тоже ебанем. Почище будет. Да, снаружи чистый. Ну ладно, другой стороны. Дальше он был. А что на ней бежит? Почему? Недостаточный уровень. Да нет. Старый жужебур заливаем нехватку. А почему он фильтр не подряд? Есть работа. По-моему, не поставляют такого. Ну-ка, что мы заливаем? Жидкость. Спецжидкость. Оригинальная ZHM. Вот на башке написано ZHM флюид. Цвет, обратите внимание, какой. Ее пить можно? Да, Даже нужно? нужно. Не пробовал? Для профилактики. А. Для лучшего включения полного привода. Что-то там у тебя на землю льется, а? Конечно, льется. Ёпа. Механики, блядь. Все нахуй на земле. Зато систему промыли, блядь. Сука, сколько времени? Блять, успеваем. Че успеваем? Жиру заказать. Че, ну все пиздец, блядь. Полбачка на земле. Пошли жижу новую заказывать. Теперь только завтра привезут. Жижу в городе нашли. Съездил, купил. Поехал назад в мастерскую.
Надеюсь, сегодня поменяем. Ну что, немало налили. Подберем сейчас. Посмотрим, выпустим. Какой плотный шип. Маловато. Че? Минимум. Сделаю максимум, покачаем. И зальем. Максимум. Почти максимум. Что, банка уже пустая? Нет, еще. Ну, уже на дне. Надо было дверь брать. Если только с башка. Литр 300 где-то получилось. Но уровень же не обязательно максимум делать. Сделаем посередине. Обязательно. Хватит на максимум. А что, без темы не умеет? Черк не заглуши. Давай. Покрути рулем. Вот так. Что, нет люфта? А, Жека, что скажешь? Есть люфт? Надо на колесах проверить, но, по-моему, хорошо. На колесах проверить, там, конечно, грузно, конечно. Да давай ВСД посмотрим. Давай, да. Уровень типа. Четко максимум уже. Что, ремешок-то посвистывает, да? Что, говоришь, в интернете вычитал? Ну что, заводишь, давление в системе набирается, включаешь заднюю дэшку, все, редуктор заполнен, воздух в верхней точке, то есть в заднем редукторе, возле таводницы. Глушишь машину, откручиваешь, выходит сначала воздух, пузырь все выше, потом жидкость уже пошла, затягиваешь. Сейчас посмотрим, как на самом деле будет. Интернет пишет так. Открутил я штуцер. Че? Воздух. Воздух один. Идет, не знаю, но сухой штуцер. Жижи нет.
Ничего не пшикнуло, Покажи, ничего. где штуцер. Штуцер вот там находится. Подожди. Так, заводи. Нету. Давай. Нету. Не пошло? Нет. Может, авотница? Подожди, ну я ее прочищал вообще. Прочищал. Все дуется. Давай я пока оставлю открытым. Может, самотеком придет. Давай прокачаем тормоза пока. А? Неподхождение инструмента. Давай. Ну, держу. Слайд. Еще раз. Ну, слайд. Хватит. Давай. Жму. Еще раз. Ну. Пока пускай. Вчера не получилось у нас систему ОСД прокачать. Но сегодня ребята разобрались. Евген, ну расскажи, что там, в чем причина была? Ну, как вычитали в интернете первично, было неправильно, что прокачка просто на заведенную. Надо перемыкать, вытаскивать реле ASD и перемыкать 8-10 пин в разъеме. Заводить машину, открывать штуцер прокачной, оттуда льется жижа. Как перестали пузыри вместе с жижей идти, чисто жижа пошла, затягиваешь, перемычку убираешь. Все. Работает, выставляешь потом уровень контроля по щеку. Ну вот как-то так.